занимался закатом вечер, предвкушая падение звезд, неминуемость важной встречи этот вечер с собою нес. Беспокоила лишь идентичность неба черного и светил, что первично и что вторично. Мир вокруг без ответа застыл. По дороге брели два прохожих, шли навстречу слегка грустя, исключительно непохожих, словно левая с правой ступня. Как с субботы не схож понедельник, на июль не похож февраль, он не лучший был собеседник, но, подняв с тротуара вуаль, перешел через улицу дерзко, до двора настоял проводить, улыбнулась, глаза без блеска. Завязалась беседой нить, не спеша брели к горизонту, громко цокал точеный каблук, предложение отвергнуто с зонта, дождь усиливал сердце стук. Изучал одеяний мокрых, линий плавных томную суть, отражением не верил в окнах, он боялся ее спугнуть. Шевелились полношные блики, в поднебесье мерцала луна. Он спросил, а какие книги ты читаешь, когда одна? Микеланджело, Леонардо, их рисунки люблю, чертежи. Полагаю, что в них вся правда, как вокруг нее ни кружи. Итальянцы ваяли искусно, карандаш обожали и мел, по сравнению с ними все тускло в написании наших тел. Он внимал, ошалело рассказу, слушал даму, раскрывший рот, ренессанса достойна вазы, средиземных красивее вод. Восхитительно, как фарфоры апеннинских княжьих семей, опьяненная сотнями взоров беспокойных южных мужей. Он задумался о прохожих, об озвученных ими словах, непохожих, таких не схожих, как кирпич в флорентийских мостах. И ответил нечаянный спутник, прошагал бы всю жизнь за тобой. Я лишь в том оказался преступник, что вчера еще был чужой. У Сикстинской капеллы фрески я тайком на днях повидал. Отличаются очень резко Ева Знойная и Адам. Пусть так много у нас различий, чего нет у тебя, да-дам. Не хочу торопить события, лишь иду по твоим следам. На дорогу сыпались звезды, и сверкала всю ночь вокруг. Пахло летом цветы, мимозы заполняли ладони.